Всім здоров'я на телеканалі Скіфія. Проект від першої особи. Участь сьогодні в ній бере Андрій Путілов, голова Херсонської обласної державної адміністрації. А від 4 грудня і голова Херсонської обласної ради. Я вітаю вас, пане голово. Розпочнемо, не гаючи часу. Що спонукало вас прийняти таке рішення балотуватись на посаду голови обласної ради? Та що, в країні йдуть реформи. в країні йде децентралізація сьогодні і сьогодні по... є... План президент полностью отдает власть на места. Пожалуйста, он не держится за те рычаги власти, которые раньше были областной администрацией. И будущая власть областным, областным советом, городским советом, районным советом, сель, сельским советом. И это правильно, потому что по этому пути пошла Польша. Мы помним, в Польше, какие были проблемы еще 20 лет назад, и сегодня это одна из самых передовых стран Европы. Многие. Жители Херсонщины, Украины, которые выезжают в Европу, а и в Восточную Европу, видят, как, как вот страны, которые взяли на себя именно план, планы, такие же планы децентрализации, которые пошли по пути реформ сегодня, а у них совершенно другой уровень жизни. Уровень, уровень заработных плат в 5-8 раз, а то где-то в 10 раз превышает уровень заработных плат, который сегодня в Украине. Поэтому сегодня нам, у нас только один выход у нашей страны – идти путем реформ. Да, реформы идут тяжело. Да, не так быстро, как бы хотелось бы, но в любом случае этот путь правильный. И поэтому я также выбираю путь реформ. И сегодня я перех... Перех... сдал свою кандидатуру, и депутаты меня поддержали практически всех фракций на голову областного совета. Я уверен, что мы работать будем во благо Украины, во благо Херсонщины. Политиканства будет мало. Выступил перед депутатами областного совета и попросил за нас, жители Херсона и Херсонщины, голосовали для того, чтобы мы занимались не политиканством. Политику оставим для киевлян. Мне, честно говоря, иногда стыдно, когда смотрю по телевизору то, что происходит в Верховной Раде. И сегодня мы должны заниматься именно теми полномочиями, которые есть у нас у депутатов областного совета. А наша задача сегодня это теплые садики, школы, больницы. Наша задача это качественные дороги, наша задача освещение в городах и селах. Наша задача создать перспективу развития Хельсонщины, чтобы никогда больше слова не звучало, что дотационный регион, мы регион благополучия и развития. Создание новых рабочих мест – это то что, вот, то, что сегодня ждут от нас жители Херсона и Херсонщины. Поэтому именно из-за этого я пошел работать в областной совет, и меня депутаты поддержали на голову областного совета. Уверен, что с будущим головой областной администрации, это у нас будет период, где сегодня я занимаю так получилось, что угу. и голову областной администрации, и а меня, я с, долго меня депутаты… Закон, дозволяя, это, это, пере, это переходный период. Сегодня у нас еще, еще с организационные вопросы в том же самом областном совете. Мы избрали э, комиссии. Э, в, где, у нас в областном совете сегодня представлено 9 областных комиссий. И как раз идут такие организационные вопросы. Угу. По процессе этих организационных вопросов я буду э, занимать э, посаду головы областной администрации порядке закона напишу заявление на заведение в связи с переходом на другую работу в областной совет. Это может какое-то промежуток времени затянется. Там Это. тоже есть своя процедура. Кабинет министров, администрация президента. Уверен, что на мое место придет патриотично налаштованный человек, который любит Украину, любит Херсонщину. Это, я уверен, будет житель Херсонщины. Потому что, вы знаете, я когда работаю головой областной администрации, и я люблю город Херсон, люблю свой край, люблю Херсонщину, и работая на этом месте, прекрасно понимал, что через год, через два, через три, через десять лет за каждое свое действие надо будет отвечать. И поэтому я как местный житель старался не навредить первое правило, старался создать комфортную среду для бизнеса, создался, старался создать справедливые правила игры между властью, бизнесом и громадой. Да, где-то приходилось поступать жестко, а с бандитами, с ворами, с негодяями, люди, которые грабили, надо поступать жестко, с жителями Херсонщины, с людьми простыми, с любовью и именно с земляками, то есть я не старался не навредить никому. За полтора года работы в областной администрации, чуть меньше, чуть больше года. Вы знаете, как губка впитал всю проблематику, которая сегодня существует в областной администрации. Знаемые. Это даже хорошо, что не был до этого чиновником. Это даже хорошо, потому что я пришел совершенно с другим взглядом и подходом на работу. Я до этого строил заводы, предприятия, работал в реальном секторе экономики. И еще раз скажу, когда я увидел, когда люди работают на процесс, а не на результат, у меня, это было, у меня даже было раздражение. Я собирал совещания, собирал представителей департаментов, управлений, говорил, давайте забудем про бумаги. Наша сегодня задача совершенно... Мы должны создавать готовую продукцию, наша готовная, готовая продукция, это развитие инфраструктуры, инфраструктур, инфраструктурные проекты. Я сегодня горжусь такими проектами, как Херсонский аэропорт, вы увидите, еще это точка экономического роста, и, и до конца года мы сделаем абсолютно новую, Новую, практически новую, обновленную взлетную полосу. Уже сегодня мы создали светосигнальные огни, и наш, и наш аэропорт будет в компьютерах международных и, и, и в ночью, и в туман мы сможем садить, садить самолеты. Мы уже ведем переговоры и уже не приведены, что со следующего года у нас будет 14 авиарейсов, а не 7 авиарейсов в неделю на Стамбул. Это будет утром и днем. Мы также рассматриваем вопрос, что у нас можно будет сверсовно полететь утром. Киев, вечером вернуться обратно. То есть мы изменили полностью структуру, мы ведем реконструкцию самого аэропорта внутри. У нас уже аэропорт становится, становится похож на европейский аэропорт. Каждому жителю Херсона, Херсонщины, предлагаю поехать посмотреть, каким образом идет вся реконструкция. А именно сама полоса, Взлетная работа ведется днем и ночью. Тут на время взлета-посадки самолета, который прилетает из Стамбула, с 2 до 4, работа останавливается. Так работа ведется в круглосуточном режиме. Я очень я горжусь проектом. И можно, пока до Туреччины не долетели, можно просто на экскурсию в наш аэропорт. Понимаете, аэропорт это, это проект экономичный. Это точка, почему к нам могут лететь инвесторы. Сегодня общаюсь с тем же директором судозавода Фединым, который возглавил комиссию по, комиссию по бюджету. Это, большой, он говорит, это трудно объяснить, но сегодня появилось больше заказчиков. Сегодня много людей, больше желающих с той же самой Норвегии тоже прилететь в Ферсон для размещения заказов на судозаводе. Это рабочие места. Это трудно почувствовать. Ну, Наша задача сегодня аэропорта, свитера. это, это открыть, просто прорубить окно в Европу. Это, туристич, это развитие туристической инфраструктуры. Уже весной к нам прилетали поляки и, летали, и, и, они отдыхали в, нашей прекрасной, в нашем прекрасном Нижнепровском парке. Теперь другой, в нас другой есть, парк. Я горжусь, я горжусь, что именно президент, за президент год, год своей работы именно мы создали Нижний Днепровский парк. Несмотря на то, что было большое сопротивление со стороны охотников, после они меня извинят, но мы сегодня должны оставить наш парк для наших потомков, для наших детей, для наших внуков. Это визитная карточка не только Херсона, но и Украины. Это самый крупный парк на территории Восточной Европы. И мы это так, какие обязаны сохранить для... Есть указ президента, там это, это план действий на два года. Это будет э, в парку уже сегодня указ подписан, указ президента. Э, будет, это финансирование будет государственное нижнепроводского парка, будет создана администрация, э, будет э, определенная инфраструктура, которая э, будет защищать нашу природную красоту, с одной стороны. И с другой стороны, те острова, которые сегодня э, коррупционным путем были розданы, не, не, я не, не понимаю, по какому признаку. Иногда это были депутаты областного совета, того созыва. Или это были чиновники, или кто. Сегодня эти все острова переходят в собственность государства, в собственность громады. Любой житель Херсонщины, Херсона может поехать на эти острова, прогуляться с семьей. Это даст развитие для зеленого туризма. Мы превращаемся в европейский город, европейский регион. Мы начинаем жить по европейским законам. Когда э, я с гостями, я часто популяризирую Херсон, мы на катере я показывал, рассказывал нашу, про нашу Херсонскую Венецию, показывал наши дачи, в каком году они были построены. И видел, когда в 100 метрах буквально от наших дач охотники, а иногда это были выпившие охотники. Это было 4-5 лет назад, в камуфляжной форме стреляли по уткам. Это было в 100 метрах от того места, где дети, где женщины с детьми mm -hmm. купались. Это я считаю, было преступление. Это абсолютно неправильная вещь. Mm -hmm. Теперь, ну, да, теперь, России, теперь этого уже не будет. Это ниже Днепровский парк. Все стало на свои места. И мы должны, самое главное, сохранить эту природу для наших потомков. И я думаю, это будет гордость для этого Херсона, то, что именно Херсон огибает полностью Нижеднепровский парк, самый крупный парк в Европе. Это даст еще также точку развития для туристического развития нашего, нашего региона. Ми запустили много проєктів, в тому числі енергоефективність. В следующем году, году... проекты, якими ви випили як голова обласної державної адміністрації, ви Все будете в... продовжувати. Все будемо розвивати далі. Наоборот, год, в следующем году год, больше полномочий будут проходить областным советом. Uh -huh. Я общаюсь, активно общаюсь с депутатами-мажоритарщиками, я горжусь нашими депутатами-мажоритарщиками. Андреем Гордеевым, Спиваковским Александром, Винер. те, которые сегодня активно работают в Верховной Раде, являются лоббистами на, на, нашего края. Четкая позиция есть, что сегодня власть будет, и какие вот разговоры ходят в кулуарах. Четкая позиция, что президент сегодня настроен делать реформы, и никто ни, никаким образом его никто не остановит, и максимально передача власти на места. Поэтому будущая посада главы областного совета да, даст возможность еще больше реализовать больше реформы, влево, да? проекты на нашей херсонской земле. А, человек, который возглавит областную администрацию, я думаю, будем работать с ней в одной команде, тем более, если это будут жители Херсонщина, и будут исповедовать такую же позицию, как и я. Прежде всего, не навреди. Это позиция номер один. Делая любой шаг, управленческий шаг, с места губернатора, ты должен понимать, что это не нанесло вред ни одному жителю Херсонщины. Треба прорахувати наслідки наперед. Вред Всего только кругом. может нанести он бандиту, коррупционеру или человеку, который занимается нечестными делами. Пане голову, сьогодні е, перша сесія е, обласної ради сьомого скликання завершила свою роботу. Сьогодні відбулось друге пленарне засідання. Коротко, ви вже сказали про деякі рішення, які були е, прийняті е, на цьому засіданні. Ви можете деталізувати? От е, ви сказали, що е, сформували склади комісій, так? Будь ласка, скільки їх, хто очолив і коли можна по партійній квоті. Хто ці люди? Ми постаралися, щоб у нас був демократичний підход в стінах обласного совета. В областной совет зашло 7 политических сил. Э, ну, всем абсолютно разных направленностей. Люди проголосовали за ту и нулю политическую силу. Я постарался уйти, от, э, делить зал на оппозицию и власть. Это неправильно. Сегодня у нас одна задача у всех работать на благо Херсона и Херсонщины. И когда людей уже еще не начали сессию, начали делить на белых и черных, то плохой, то хороший, еще даже не обсудив ни одного вопроса, это изначально была неверная Позиция одного из политиков, который зашел в стены областного, областного совета. Поэтому, э, кто-то э, мне дали возможность, после того, как меня избрали, изб, избрали, сесть на голову областного совета, я попросил всех толерантности уйти от об, об, обвинований. Кажд, каждого никого никто не, не должен, не имеет права обвинять, только суд имеет право, только имеет суд обвинить того или иного человека, поэтому попросил всех работать конструктивно, от нас ждут конструктивной работы. Приду к примеру, э -э, бюджетную комиссию Ачелов Федин Василий Викторович, я с ним работал в городском совете, он возглавлял бюджетную комиссию, человек, производственник, профессионал, человек, который э -э знаете, всегда приятно работать с людьми, которые работали в реальном секторе экономики. Он разговаривает языком цифр. Два созыва был депутатом городского совета и очел его в бюджетную комиссию в городском совете. Сегодня он, будет, сегодня он уже с опытом будет, будет так же. Несмотря на то, что он представляет оппозиционный блок, это наоборот европейская позиция. Хочу сказать, в Европе, когда власть приходит, приходит она сразу контролирующие органы, контролирующие, контролирующие органы отдает оппозиции. Поэтому мы не, не со стороны власти, никто не занимается, не собирается заниматься какими-то черными делами. Пусть оппозиция контролирует власть. Я считаю, это наоборот нормально. Надо отдать оппозиции контролирующие функции, пусть она контролирует. И вместе делать одно общее дело. Вы знаете, что во время выборов партия Батьківщина активно боролась с тарифами. Может, это где-то правильно, только они забыли, что этим этим занимается Киев, это парламент. Но я не с удовольствием готов подключиться, создать рабочие группы, где могут партия Батьковщина активно проверить себестоимость, структуру тарифов. И не просто голословно в 4 раза давайте снизим тарифы, давайте может в 5 или в 10, а где четко посмотрим калькуляцию, структуру себестоимости, посмотрим какой тариф у ТЭЦ, какой тариф у Тепла Херсон Коммунэнерго, какая структура себестоимости тепла, тепла в других ну, регионах Херсонщины. Пусть они этим занимаются, это, это, это их позиция. Активную позицию занимает самопомощь в областном совете, УКРОП, другие политические силы. Блок Петра Порошенко мы сегодня хотим максимально эффективно сделать структуру работы коммунальных предприятий. Вот мы уже начали, я уже как глава областной администрации начал контроль и жесткий контроль за как работают коммунальные предприятия. Иногда многие коммунальные предприятия это как черные ямы, где с, другой, с одной стороны предприниматели зарабатывают деньги, эти деньги на эти деньги платят бюджет. А когда я начал анализировать, как эти деньги нецелесообразно зачастую используются, мне просто, я понял, почему никто до, этим, до, этого не занимался. Много, несколько директоров коммунальных предприятий, после того, как мы начали их проверять, сами ушли. Сами ушли. То есть за счет эффективного использования... Ты говоришь только э... про то до этого их никто не контролировал. Может быть, контролировали, но контролировали, наверное, с другой целью. Мы сегодня контролируем для того, чтобы оптимизировать финансовые ресурсы, направить эти деньги на на социальную сферу, на ту же. Потому что я как представитель реального сектора экономики, для меня я, считаю, что каждый рубль должен эффективно быть использован. Если его заплатил предприниматель, деньги должны идти эффективно. Если они неэффективно используются, соответственно, директора коммунального предприятия надо увольнять. Мы четко, у нас четкая позиция, нету кумсва, система кумсва отбрать брат не работает. Для меня это каждый директор коммунального предприятия, это должен быть эффективный государственный менеджер. Подход, подход мотивации будем думать. Я считаю, что людям надо платить высокую заработную плату, за эту требовать хорошую, качественную работу. Те коммунальные объекты, которые не приносят никакого дохода бюджету, надо продать открыто на аукционе, а деньги использовать на развитие инфраструктуры. Мы должны подходить хозяйски, по хозяйски к нашей областной коммунальной собственности. Пане голово, зрада, змова, договірняки. Це такими епітетами, як це супроводжують початок роботи, то і міської ради, і обласної ради також. Прокоментуйте ви ситуацію. Що це? Знаєте, у нас в це змова ідеалів зрада ідеалів Майдану? Чи це повернення до минулих? Вы знаете, я Майдан пропустил Спасибо. через сердце, через сердце, и потому работаю как волонтер в стенах областной администрации, головой, ну, губернатором. Почему? Потому что сегодня именно президент опирается на бизнесменов, на реальный сектор экономики, на тех людей, которые в своей жизни создали предприятие, имеют жизненный опыт, и к с каждому с обращаюсь представителю э, реального сектора экономики, бизнесмену, фермеру, человеку, который, э, человеку труда. Сегодня я вас всех жду в стенах областной администрации, областного совета. Давайте сегодня вместе строить европейскую страну. Давайте вместе заниматься реформами. Сегодня у нас есть карт-бланш. Сегодня президент дает нам все полномочия для того, чтобы мы меняли страну. И поэтому... Э, я не говорю, что все чиновники плохие. У нас в областной администрации работает большое количество людей, которые также, я считаю, достойные люди. Но когда мы сделаем сплав представители бизнеса и порядочных чиновников, хороший, получится хороший, качественный сплав. Такой же у нас подход и будет и в областном совете. Каждый депутат, а сегодня зашли люди, которые представляют все, все структуры экономики, социальной сферы, это и преподаватели, это, это с одной стороны врач, главные врачи, у нас их тоже большое количество. Да. И с другой стороны и это аграрии. и фермеры, аграрии, э, директора заводов. Я считаю, думаю, что у нас достаточно эффективная, нормальная команда. Если мы не будем заниматься политиканством, не будем обливать друг другу грязью, mm -hmm. а будем, а будем работать на благо громады, почему, почему, нас людей избирали, то мы сделаем наш край из дотационного, наш край превратим в успешный, процветающий, где будут, где будут оставаться наши дети жить, не будут уезжать за нас за ну, которые не будут уезжать за лучшей mm -hmm. долей другие регионы страны. Я считаю, с учетом того, что сегодня Херсончина это и туристический центр, это, пожалуйста, вот и Нижнепровский парк, надо, с другой стороны, надо возрождать экономику, поэтому первоочередная задача не мешать бизнесу. И хочу сказать, что больше всего мне понравился такой момент, когда я поздравлял с работников сельского хозяйства день работников uh -huh. сельского хозяйства. И как думал, это? что им, что им сказать, когда я им сказал, что ко мне приходили чиновники со стажем, которые 10, 15, 20 лет проработали и требовали, чтобы я боролся, так показывали за урожай. Андрей Станиславович, собирайте срочно совещание, приглашайте всех сюда аграриев, проводим сейчас, проводим сейчас именно постоянное совещание, борьба за урожай. Я сказал, стоп, мы бороться за урожай не будем, мы будем прежде всего им не мешать. И дал всем команду, что если узнаю, что если кто-то мешает сюда собирайте урожай, -за урожай. За урожай, Если там у кого-то махровая рука появилась в каких-то направлениях, то мы, дадим, мы будем бороться с ними. Вы знаете, мы собрали самый большой урожай за всю историю независимости Украины. Ваш механизм, так? Да, поэтому сегодня не надо мешать, прежде всего бизнесу работать. Мне надо помогать, сложно, потому что когда начинает помогать, получается наоборот. Поэтому прежде всего не мешать. Поэтому будущему главе областной администрации, который придет на мое место, на этот переходный период, повторяю, это переходный период, потому что вся власть переходит областному совету. не Ні, дожен мішати пріжського бізнесу, тому що бізнеси та середні класи, де крастоїв то евро... середній клас, который формирует європейське общество. Нельзя мешать бізнесу. И они сделают нашу економіку, нашу страну при Пане голову. От із двох засідань ви вже можете робити якісь висновки, допоки ви ділились своїми, якби не те, що ви прогнозами, ну таким баченням ситуації висновки конкретні вже можна зробити. Буде той конструктив? Чи все ж таки далі буде все ж більше політики, аніж прагматики? Ви знаєте. 80% сегодня мне очень нравится, что, и опять же, хочу сказать, что двигатель прогресса – это конкуренция. Если меня сейчас слышат, а меня наверняка сегодня сейчас слушают и предприниматели, и фермеры, и бизнесмены, то э, мечта любого бизнесмена – стать монополистом. А самая большая проблема, что заставляла любого бизнесмена стать на голову выше – это конкурентная среда. Конкуренция заставляет постоянно двигаться вперед, развивать новые технологии, искать в себе проблемы. Конкурировать, смотреть, смотреть структуру себестоимости, постоянно бороться дальше, чтобы жить на рынке. Такая же ситуация происходит и в политической сфере. Сегодня я очень рад, что нет монополии одной власти, хотя я представляю власть. Сегодня из 64 депутатов 18 депутатов областного совета партии власти блока Петра Порошенко, а еще 6 остальных это различные политические силы. 13 это блок 9 это Батькивщина, 7 наш край, 6 укроп, укроп, укроп и самопомощь. самопомощь, остальные 5, 5 самопомощь. Вы знаете, это хорошо. Это хорошо, что появилась политическая конкуренция. Это очень хорошо, что сегодня, сегодня нет монополии одной власти, и сегодня всем надо договариваться. А договариваться нам только надо об одном. Когда в стране идет война, сегодня нам ни в коем случае нельзя свариться. Сегодня надо договариваться, чтобы жить, работать во благо наших и Я очень доволен, что сложилась такая ситуация. Это с одной стороны это конкурентная среда, и каждому из нас придется работать еще больше. Никто не будет расслабляться. С другой стороны я не привык расслабляться. Я наоборот хочу вместе с депутатами задать высокий темп работы для того, чтобы мы двигались дальше. Сегодня надо также ездить. Э по странам Европы, посмотреть опыт Польши, которая делает планы децентрализации. Нас сегодня приглашают и многие другие страны. Мы уже можем уехать как депутаты областного совета, и как глава областного совета. Почему? Сегодня надо создавать индустриальные парки в Херсоне. И и это можно и надо делать. И надо смотреть на примере других стран, как это сделали, допустим, в Турции, в Италии. Планы децентрализации мы можем увидеть в Польше. А новые технологии нас приглашают те же самые китайцы, которые также готовы между... сегодня нас там принять. Наша задача только оплатить полет в одну... туда и обратно. Угу. Для того, чтобы ну, мы тут слетаем. За пос... а, Они нам хотят, хотят нам, нас при... нам предложить стать регионами-побратимами. Там есть регион, похожий на нас, который находится тоже на берегу моря. И там выстроен интересный, интересный регион. Там индустриальный есть центр есть, как есть рядом, где живут, как живут жители и, и жители Китая, создана инфраструктура. Именно хочется посмотреть на модель нового города, выстроенного на территории Китая. Они вот показывали мне свои проекты. Треба не учиться, так? Не треба надувать не надо... и делать выгляд, что ты все знаешь не, и все умеешь. Не надо изобретать колесо. Его уже изобрели давно, давно, кроме нас, другие. Поэтому надо все самое лучшее в мире, которое создали другие представители Китая, представители Турции, Польши, Италии, брать, внедрять на территории Херсонской области этим мы будем заниматься. Это такая стратегия, а что до тактики, ваши первые кроки на посаде главы областной Рады, что вы планируете распечатать? У нас следующий год это год энергоэффективности, сегодня надо сформировать справедливый бюджет 2016 года, мы сегодня этим вопросом уже занимаемся, заслушиваем коммунальные предприятия, больницы, школы, интернаты, сегодня очень важно, чтобы опять же, чтобы не было подхода, как знаете, в том году был такой бюджет, ну, детский, ну социальной сферы. Берем, берем коэффициент, делаем его такой же в этом году. Надо четко посмотреть, куда используются финансовые ресурсы, какие ресурсы идут на зарплату, на закупку, оборудование и так далее. И так далее. Сегодня этим занимается э, в стенах областной администрации Рукавичникова Оксана Александровна. Это делает очень профессионально и грамотно. Сейчас она уже Все, одна из наших заступников. Замом главы областного совета. У меня еще два, ага. два Чем заступника. такое число заступников головы? Дорекаю, что вот, у вот, каденции был один. во-первых, это законом не запрещено, три заступника. В других регионах избираются и четыре и более заступников в области. Uh -huh. С другой стороны, с меня идет децентрализация, и достаточно много направлений развития. С одной стороны, это развитие инфраструктуры, это сектор ПК, это развитие внешней экономической деятельности коммунальные предприятия, де реформа, территориальная реформа. Я думаю, что даже трех, три заступника будут иметь большой объем работы, нам уже и не хватит. Раньше э, областной совет больше имел такой, не имел таких повноважений, как будет иметь uh -huh. в будущем. Поэтому три заступника – это даже мало для эффективной работы на благо громады. Поэтому я думаю, что мы еще поработаем в какой-то промежуток времени и посмотрим, хватит ли нам троих. Я вам дякую. Нагадаю нашим глядачам з вами був голова Херсонської обласної державної адміністрації і відтепер голова обласної ради Андрій Путілов. Я хочу вам сказати, залишати зі скіфією. Одразу за нами в ефір вийде перша серія проєкту власного виробництва Герої не вмирають, не пропустіть. У ній спогади рідних оповіді небайдужих до чужого горя і долі України людей та обставини загибелі, героїчної загибелі, веселого, цілеспрямованого Дар'ївського хлопчини. Андрія Шульги, він з малко мріяв бути десантником. Він став ним, і дуже прикло, що так ненадовго. Родині героя велика дяка і щирі співчуття Андрію. Вічна пам'ять про нього просто зараз, о 20-й годині. Ну а тепер все до побачення. Дякую вам.